прадухіліць падлеткавую злачыннасць і колькасць правапарушэнняў у іх асяроддзі. З гэтай мэтай у абласным цэнтры стартавала акцыя пад назвыБез гэтага можна жыць. А справах арганізацыій дага падлеткаў і выхавання ў іх здаровых звычак наш наступны матэрыял. На территории Бреста акция будет продолжаться два месяца. До ее реального выполнения подключились прокуратура в области, милиция, Министерство по надзвичайных ситуациях, Центр гигиены и эпидемиологии, БРСМ, отдел адукации спорта и туризма областного центра. род 9 запланованных мероприятий товарищеская встреча помеж супрацовниками милиции и тяжкими подлетками. Такие футбольные баталии проводятся уже несколько годов запар и упевненные супрацовники милиции дают только станущие выники. Проблема воспитания подрастающего поколения она была, есть и будет. В данный момент мы наблюдаем, благодаря принимаемым всеми заинтересованными ведомствами мерам, мы наблюдаем тенденцию снижения ежегодного снижения, снижения подростковой преступности. Но самоспокойностью никто не занимается. И, и вот, и еще раз подчеркну, что и проведение этой акции как раз и направлено на то, чтобы отвлечь ребят от улицы, чтобы они занимались каким-то полезным делом, чтобы приобщались к спорту, к здоровому образу жизни. И, и чтобы эта тенденция подростковой преступности она и продолжилась дальше. И в конце концов мы как у братьев Вайнеров, пришли к определенной эре милосердия, то есть добились ожидаемого результата. Под час проведения таких матчей тяжкие подлетки башились, а их на этот раз было несколько команд, что супрацовники милиции не только люди в форме, зимой можно просто гулять у футбол и навод собравать. а про сгульнюет здесь становчий выхолопчий процесс. На улицах были, в инспекциях, проводили беседы. О чем провинился, расскажи. А там ловили за, за пьянство, но давно уже. двадзе назад вот как ты считаешь может ли спорт помочь над ну, ребятам твоего возраста как-то уйти с улицы этих адміністративных правонаруш ну да если есть желание есть чему стремиться то можна уйти все На гэты раз да удзелу у турніра запроссілі подлеткаў якія не маюць пра проблемем с парушэннем адміністрацыйнага кодекса это опять же опыт. игры с другими соперниками, не только с школьниками, но также с взрослыми людьми, у которых больше опыта. И мы также получаем этот опыт, и это нам на будущее пригодится очень. Средняя школа номер 9 города Бреста стала черговым местом проведения этапа акции «Без этого можно жить». Тут прошел круглый стол с делом представников прокуратуры в области милиции, городского отдела адукации, спорта и туризма, детских психологов. Размова шла об алгоритме повозен подлетка у дорослых громадстве, у приватности нахождения на улице после 23 годин. Только за этот год с такой порушением администрационного кодекса в области до отказности притягнуто коля 400 батьков. Здесь категория детей разная абсолютно. Скажем так, в первую очередь дети, которые требуют к себе особо было педагогического внимания и родительского в том числе. Ну и, конечно, те дети, которые, скажем так, хотели бы просто разложить для себя по полочкам, что же в жизни хорошо, а что в жизни плохо. Юрий Печур, Александр Севицкий, Руслан Селюк, Областные новины, Брест.